Ще раз так зробиш, я тебе вб'ю. Приватний сектор неподалік Таїрова. Ты? Таир Сергія знайшли сплячим у бабусиному будиночку. Після чергової дози він і довго не міг збагнути, що відбувається, та чи відбувається все це з ним насправді. Похоже на кров. Экспертиза встановить. Ну что, ничего не хочет сказать? Ничего. Я ничего не знаю. Отпусти не меня. Мне больно. Ну, понесколько. Может чего изгадаешь. На це варто подивитися. Ходімо. Його знайшли в мішку у мішку сараї. Схоже, ми таки взяли кого потрібно. То дійсно було кров. Я. Шукав Сергій пігулки чи з якихось інших міркувань заліз у сусідську квартиру. Це ще необхідно було з'ясувати. Та хай там як, а одна людина загинула, інша важко поранена зараз перебувала у лікарні. Ну що? Надумав. Коли чоловік трохи заспокоївся, то розповів, що на час вбивства у місті його вже не було, і ще напередодні він поїхав до бабусі, гуляв з друзями, а зранку відсипався. Звісно, правоохоронці підозрюваному не повірили. Непрямим підтвердженням його причетності стали слова Сергія: мовляв, так смиряковими треба. Ця сімейка вже стільки нервів йому попсувала. А головне були докази причетності Сергія до злочину. Але доказів проти тебе. Кров на джинса. По факту паріка розказувала, що порік е, принадлежить його тьоті, а по джинсам розказував, що це його кров, так як у нього був там нос, і от е, кров принадлежить йому. Сергій стояв на своєму, нікого не вбивав. Однак до висновків експертизи його вирішили затримати. Підозрюваного сфотографували, зображення передали фахівцям. отримані за допомогою фотомонтажу. Девушка, а что вы делаете возле моей машины? Ой, извините, ради бога. Я не хотела. Да? Здесь, вы знаете, вчера случай был, хотели дворники мои украсть. А вы, как я покажу, очень красиво. Вы торопитесь? Нет. Mm. Послушайте, хотите я подвезу вас? Mm. Нет, нет, спасибо. Нет, серьезно, садитесь. Mm. Пожалуйста, садитесь. <свеч> Девушка, нет, вот это вы зря. Вы знаете, вот это вы зря. Садитесь. Нет, спасибо. Yeah. Вы отказываетесь? Mm -hmm. Все женщины одинаковые. Султана не убили только из-за ошибки, перепутали с визирем. ту ночь маленькая армия Дракула уничтожила 30 тысяч турок. А на следующий день султан обнаружил лес из посаженных на кол турецких воинов. 4 тысячи мертвецов. Так Влад, так, Влад превзошел своих учителей. Несколько недель его с семьей высылают в Сибирь как кулаков. Всех, кроме сына Николая. Он исчезает, подальше от клейма враг народа и чужой теперь земли. Но он никогда не забудет и не простит этой власти то, что она сделала с его семьей. идет муж, пьяный и с пустыми карманами. Все заработанное за день сапожник Бессо всегда оставляет в трактире. Какое ему дело до искалеченного сына? Он и сам как-то чуть не загнал ребенка в могилу. И рубашки. Ее муж Виссарион, Бессо, днем шил сапоги, а по вечерам, получив свои копейки, пропадал в трактирах. То около полуночи отец возвращался домой, и начинался ад. Но в тот вечер Виссарион появился раньше, чем обычно. Жена поставила перед ним ужин и поспешила вернуться к шитью. Из-за этого пьяный муж разъярился. Какое презрение! Она должна стоять рядом, пока он ест. Разозленный, он бросился на жену. Сосо, пытаясь защитить мать, рванулся к отцу но тот схватил сына за ворот, поднял одной рукой и с размаху бросил на пол. А потом начал бить ногами. На страшный крик КК прибежали соседи и связали хулигана. У Сосо после этого две недели шла кровавая моча. Отец отбил ему почку. Бессреон Джугашвили пил беспробудно. Он часто приходил домой без пояса. В то время как для грузина пропить пояс ⁇ это последнее дело. Что творилось в его душе? Какое горе он заливал? Почему срывал злость на единственном сыне и жене? Об этом не узнает никто и никогда. Но пытаясь объяснить, такие вспышки агрессии, Некоторые биографы Сталина выдвинули сенсационную версию. Сапожник Бессо мстил жене и ненавидел маленького Иосифа из-за того, что не был... ...потому нередко помогал чужим. Но люди всегда люди. И, наверное, были в горе так называемые доброжелатели, которые нашептывали Виссариону. Благотворительность хозяина имеет другие причины. И он терзал жену своей подозрительностью... Все это слышал маленький Иосиф. Что он тогда мог понять настолько одинокие и самолюбивые, как Сталин? Значит, такое, будто бы откровенное признание в почему... не бросилось к нему. Где деньги? Глаза бы сонно лились кровью. Он требовал признания. Где его жена взяла эти деньги? И каке пришлось сказать, кто помог им в беде? Разъяренный, будто поймал жену на горячем, Бессо бросился на нее. Помощи ждать было неоткуда. И тогда Сосо схватил со стола нож и метнул его в ненавистную спину. Но не попал. Он был готов, что отец зарежет его. Но удивленный Бессо взял нож и спросил. «Неужели ты мог и правда убить меня, сынок?» І в глазах он прочол да. Прощенням. Он понял, обіди не прощать. прощати. Крилатий сокіл зріс в неволі, ще пташиням з гнізда взяли. Він став мисливцем по неволі, був в вмілим будь коли. Високо в небо вільно, гордо, вмить піднімався з висоти. Дивився на землю безпогорди, де б здобич можна віднайти. Мисливську справу вивчив добре, мав гострий зір та міць стальну, мов камінь падав не з коли забачить дичину. Ягнят, косуль, лисиць та зайців, куріпок, диких голубів, своїм хазяїну й хазяйцем проносив безліч далебі. Сім'я пишалась щиро, гарно, гордив заслужено аул, гучна йшла слава і немарно, на гербі він з конем впритул, та сталося лихо. Ненароком з вовками якось в боротьбі зламав крило та втратив. Окр, приніс біду та біль собі. Сидить самотній тихо в клітці, ніхто уваги не звертає і рідко м'яса шмат сиріці тепер, бува, перепада, невдовзі кинуть бідалаху собакам гончим на обід, зміняють гордість на зневагу. Такий жорстокий нині світ, відношення в суспільстві схоже, не дбають гідно про калік. Без безмилосердя майже кожен живе у наш нещадний бік.